С сегодняшнего момента, благодаря департаменту американского правительства USAID и благодаря проекту UTBI, это украинская инициатива по укреплению гражданского доверия, мы получили грант. Этот грант позволяет нам обучить 100 человек совершенно бесплатно. Количество мест ограничено, и группы будут формироваться в порядке очереди. После, этого, после этого, этой презентации у вас у всех будет возможность подойти на ресепшн, оставить заявку на любой из курсов, либо сделать это у нас на сайте. Это проект э, при поддержке э, американского департамента USAID и украинской инициативы по укреплению гражданского доверия совместно с нами, в которой мы даем возможность э, участникам боевых действий или переселенцам получить бесплатное обучение по этим направлениям. Но это как раз э, та прослойка населения, которая требует нашей поддержки. Они пострадали от конфликта, и задача общества создать им максимально благоприятные, э, тепло принять, так сказать. В целом о проекте э, любой желающий, который является переселенцем или демобилизированным, может подать к нам заявку. После этого ему будет выдано тестовое здание. По итогам тестового здания мы будем рекомендовать прохождение любого из курсов. Длительность курсов от 2 до 6 месяцев. В принципе, все. А -а -а. Если у вас там ситуация изменится, надо сразу